Ну, Сейчас я пойду поменять. было. Не чувствуется мощи. Слабо же.
Знімаю.
Не открутили? С болгарки. Ну все, потом заводу. Иди. Ага.
знаешь, в тегах напишешь. Смотреть на сварку онлайн без регистрации. Да, точно. Что у нас есть дела? Здрасте. Ох ты, блин, закутался, я не знаю что. Холодно. Понимаешь. Точно. Флаг онлайн без регистрации. Классно будет.
Надо было сейчас чуть-чуть дальше отойдешь. Проверка на прочность. Испытания пройдены. Всё.